Тем вечером я отправилась вынести мусор, как делаю это всегда. На улице уже стемнело, и кругом никого. Улицы поглотила темнота, и единственным звуком были шорохи листьев под ногами. Неожиданно мне показалось, что поблизости кто-то мяукнул. Я остановилась и прислушалась. В тишине ночи звуки казались удивительно громкими и четкими. Включив фонарик на телефоне, я обошла мусорные контейнеры несколько раз, но никого не нашла. Решила, что это просто дикие кошки бродят поблизости. Однако, когда снова послышалось мяуканье, я поняла, что оно доносится прямо из одного из баков. Словно магнита. Звук притягивал меня. Я медленно подошла к контейнеру и, зарывшись в мысли о том, какая кошка могла оказаться в такой ситуации, посветила внутрь фонарем. И тут меня поразило то, что я увидела. Внутри контейнера уютно устроилась необыкновенно красивая кошечка, смотрящая на меня своими огромными, выражающими такую искреннюю надежду глазами. Она была вся в длинной шерсти, которая слегка свисала, и создавалось впечатление о пушистом облачке, затерявшемся в глухой тьме. Кошечка громко замурчала и стала мять тряпочку, на которой сидела в контейнере. В этот момент меня охватило чувство нежности, и я почувствовала, что не могу оставить ее здесь одной. Сама она туда залезла или кто-то ее туда бросил, неизвестно. Ясно только то, что ее кто-то выбросил, словно ненужную вещь. Спасая ее, я так и не могла представить, через что ей пришлось пройти. Подхватив ее на руки, я нежно заглянула ей в глаза. Она ответила мне теплым, любящим взглядом, который мгновенно растопил мое сердце. Когда я принесла ее домой, то при свете лампы обалдела от того, что увидела. Ее шерсть явно была породистой, но вся спутана до неузнаваемости. Колтуны просто отваливались и оставляли голую кожу. Я с таким столкнулась впервые за всю мою практику. Кошечка выглядела как один большой колтун. Я решила, что должно быть что-то, что я могла бы сделать. Я приготовила различные инструменты для расчесывания, но все мои попытки хоть как-то привести ее в нормальный вид закончились неудачей. Шерсть была так запутана, что мне казалось, что я ничего не добьюсь. Однако Марте нужно отдать должное. Она совсем не сопротивлялась, а наоборот. Словно пыталась помочь и все время мурчала. Каждый ее уютный звук напоминал, что, несмотря на свое тяжелое положение, она оставалась благодарной. В то время как я пыталась распутать каждый колтун, она легко сдвигала голову и нежно касалась своей мордочкой моей руке. Марта оказалась уникальной кошечкой. Кроме своего дружелюбия, она поразила меня своим крошечным размером. Было ясно, что она взрослая, но обычно котята в полгода более крупные, чем она. Также нас удивили ее малюсенькие ушки, плоская мордочка и необычайно большие глаза. Она напоминала странную помесь перса и британки. На следующий день я, полная надежды, отвезла нежонку Марту к парикмахеру. Когда она увидела прическу своей клиентки, то не могла поверить своим глазам. Она повидала на своей работе много чего, но такое впервые, ведь нужно было постараться, чтобы довести кошку до такого состояния. Со слезами на глазах мастер взялась за дело. Стрижка оказалась не просто процессом, она превратилась в настоящую операцию. Мы с парикмахером обменивались взглядами, полными смесью удивления и умиления, когда процесс начался. После стрижки киса стала выглядеть как маленький динозаврик. Остались только аккуратные пучки шерсти на спинке. Шерсть на хвосте и голове сохранилась, но все равно Марта стала выглядеть как маленький царь джунглей. Даже во время стрижки кошечка не переставала мурчать, чем умиляла всех вокруг. Парикмахер смеялась, восхваляя, что такая маленькая героиня смогла справиться со всеми манипуляциями. Обнаружив округлый живот Марты, который стал видно после стрижки, я поняла, что с ней нужно будет что-то срочно делать. Мы отправились на УЗИ, где с нетерпением ждали результатов обследования. И вскоре я увидела на экране того, что и следовало ожидать. 3 крошечных котят. Кошечка уже находилась на последнем сроке и должна была вскоре родить. Я вспомнила, как она пыталась прижаться ко мне, когда я впервые нашла ее,
и сердце наполнилось нежностью. Какой же храброй была эта крошка, которая, несмотря на свое нелегкое положение, с таким мужеством ждала своих малюток. Мысль о стерилизации на таком сроке оставляла меня в беспокойстве. Я решила, что, учитывая ее состояние, операция может быть опасной для жизни. Поэтому мы купили для Марты красивую одежду, маленькое платье, чтобы ей было удобно и тепло, и отвезли ее в гостиницу для животных, где было достаточно места и заботливый персонал, готовый ухаживать за ней в песне. Она уютно устроилась в мягком уголке, и я обещала себе, что не оставлю ее одну. В гостинице я познакомилась с другими кошками, которые оказались там после сложных историй. Каждая из них имела свои печали, но в то же время они смотрели на мир с надеждой. Я заметила, что здесь можно создать своеобразное комьюнити из животных, которые пережили много. Я вместе с другими волонтерами пришла в гостиницу, чтобы помочь не только Марте, но и другим бездомным животным, которые ждали своего шанса на лучшее. Спустя 3 дня после моего первого визита в гостиницу Марта окатилась. Я могла видеть, как она заботилась о своих котятах и как старалась быть для них идеальной мамой. Все происходило тайно. Ее небольшая свита, состоящая из 3 ленивых крошек со спонтанными именами Барсик, Ласка и Молниеносный, лишь иногда показывалась мне на мгновение. Эти маленькие существа, появившиеся на свет, стали для меня источником радости и вдохновения. Я стала проводить часы, наблюдая, как Марта кормит, лизает и прижимает своих малышей к себе. Я пыталась им помочь, готовила для них еду, принося новое молоко для кормления. Каждый раз, когда очередной котенок открывал свои чудесные глаза, я испытывала такие острые чувства, с которыми никогда до этого не сталкивалась. Чувство любви и заботы заполонило мою жизнь. 3-я неделя, проведенная вместе с Мартыной семейкой, стала волшебной, полна новых открытий. Каждый раз, когда я приходила в гостиницу, чтобы навестить их, мир вокруг словно останавливался от счастья. Эти маленькие крошки с их игривыми шагами и пронзительно смешными выходками оставляли за собой след из положительных эмоций. Я вдруг осознала, что жизнь не состоит только из забот. Она заполнена мгновениями счастья. Пришло время, когда состоялся большой праздник. Я устроила день открытых дверей, чтобы все желающие могли стать потенциальными хозяевами для маленькой семьи. Я распечатала объявления, делала публикации в соцсетях и привлекала к себе внимание разных людей. Марта и ее малыши начали привлекать людей, которые были готовы взять их к себе. С каждой новой встречей я старалась подбирать таких людей, которые были бы готовы взять на себя ответственность за животных. Наконец, я с облегчением заметила, что малыши нашли свои семьи. Ласка ушла к милой девушке по имени Катя, Барсик нашел нового хозяина в лице пожилого мужчины, а Молниеносный был взят в семью, где уже рос его будущий компаньон. Я почувствовала, что выполнила свою задачу, и каждый из котят попал в лучшие руки. Когда я в последний раз увидела Марту, когда ее забирали, я не могла сдержать слез. Но слезы были слезами радости. Этой маленькой крошке повезло гораздо больше, чем ей могло бы показаться. Она будет счастлива с новой семьей, а я навсегда буду помнить ее как маленькую кошачью звезду, которую я смогла спасти и подарить ей новую жизнь. Это был, безусловно, лучшее решение, которое я могла бы принять. Теперь у меня был новый проект — продолжать спасение других животных, помогать им находить свой путь в жизни. Я поняла, что у каждого существа есть своя история, которая требует услышать, понять и поддержать. Так началось новое приключение, и я уже с нетерпением ждала, что принесет мне следующее вечернее дежурство. Позаботиться о животных, которые нуждаются в помощи, стало важной частью моей жизни, и я была готова принимать вызовы, которые подкидывала судьба. Жизнь полна маленькой, но важной магии, когда делаешь добро, открывая свое сердце.